Доброго ранку, Україну. Сьогодні у нас в гостях автоексперт Андрій Петренко, з яким спробуємо з'ясувати, чому так складно стало останнім часом в Україні купити або продати власне авто. Та, взагалі, що відбувається зараз на авторинку. Вітаю вас, пане Андрію. Добрий день. Скажіть, чому ж подивилися сюжет зараз? Хотілось би прокоментувати, щоб ви його прокоментували, чому складніше стало продати власне авто в Україні? Ну як ми знаємо. Е... Произошли значительные изменения на рынке новых автомобилей. Существует резкий спад, можно сказать, обвал этого рынка. Ну, а в экономике все взаимосвязано, поэтому соответствующие изменения происходят на рынке БУ автомобилей. Плюс также утилизационный сбор повлиял на те цифры, которые мы видим по рынку как новых автомобилей, так и БУ автомобилей. Як експерт, дайте, можливо, кілька порад, як пришвидшити продаж власного автомобіля. Можливо, існують якісь ходи, схеми і так далі. Uh, существует несколько методов продать свой автомобиль. Ну, традиционно мы все прекрасно знаем и помним: самый простой метод поехать на базар, да, стать рядом с автомобилем и попытаться максимально uh, грамотно объяснить потенциальным клиентам uh, все, все его преимущества. И иногда скрыть недостатки. Но, к сожалению, или к счастью, чем дальше, тем меньше этот метод работает. То есть на сегодняшний день просто меньше потенциальных клиентов вы можете встретить на базаре. Да? То есть у нас появился замечательный способ, не выходя из дому, а с помощью интернета, разместить любую информацию о своем автомобиле, сделать это максимально адекватно для восприятия того человека, который хочет приобрести автомобиль, или для тех, кто это делает профессионально, то есть перекупщиков, это также метод продать свой автомобиль, хоть и дешевле. Также следует отметить современные методы продажи, выкупа, вернее, автомобилей, которые существуют, и вот в сюжете они были отмечены, у автодилеров и не только у автодилеров. То есть на сегодняшний день... Тут же PrivatBank имеет возможность выкупить у вас автомобиль как с помощью программы 3 d так и просто переведя в считанные минуты деньги на ваш счет, например. Это удобно и с точки зрения приобретения автомобиля без контакта с, ну, для, для того, кто покупает автомобиль без контакта с продавцом и наоборот. І от, власне, яких ризиків чекатись з боку продавця, ми всі знаємо. Нам просто можуть продати не те, що заявлено. А чи існують якісь ризики з боку покупця? От, наприклад, я продаю авто, ви його купуєте. Чи ви ризикуєте, чи я ризикую чимось перед вами? А, в принципі, основний ризик все-таки зв'язані з тим, е... про... с... хто... основний ризик несе тот, хто. непосредственно покупает автомобиль как вы абсолютно правильно сказали да? а, а, риск второй стороны он в основном связан с финансовым да то есть моментом какой будет залог в какой момент будут переданы деньги то есть все необходимо делать по закону на основании имеющихся законодательных актов связанных с приобретением и регистрацией, Самого факта куплі-продажі ми підготували сюжет, в якому розповімо кілька порад про те, як краще купити автомобіль. Давайте переглянемо. Ви продали свій автомобіль та бажаєте купити інший? Не забудьте про консультацію експертів. Першим ділом обратіть увагу на зазори. По зазори по навісним деталям, Тобто це двері. Бампер, крышка багажника. Также э, обратить внимание на зазоры по капоту передним крыльям. Если зазоры неравномерные, э, либо же есть ступеньки между переходами, между деталями, то это одна, э, скажем так, из причин, по которым можно сказать, что эта машина была уже в ДТП. Еще одним, скажем так, из критериев в... Э, которая является, была машина или не была в ДТП, это разница цветов. Еще хотелось бы добавить, что в условиях покупки на автобазаре автомобиля можно обратить внимание на состояние герметических швов по филенкам навесных деталей. Если шов поврежден, соответственно, этот Однозначно говорит о том, что была деталь бита. И технический осмотр автомобиля на предмет покраски э, это может занять от 150 до 300 гривен. Надо обратить внимание это на состояние двигателя. И если потеки нет потеков, но обычно перед продажей его моют. И тогда э, есть такое, как Понятие как тест-драйв. Можно завести машину, проехаться на ней, по небольшим кочкам, послушать, нет ли каких-то стуков, грюков, потом проверить, не тя... выехать на прямую дорогу, проверить, не тянет ли влево, вправо, посмотреть на состояние резины, на износ резины. Больше ничего без подъемника, без ямы, без специалистов определить нельзя. Існує багато інших методів продажу та купівлі авто. Який підійде для вас, вирішувати саме вам. Продовжуємо тему купівлі нової автівки. От скажіть, утилізаційний збір обвалив ринок практично вдвічі. Дилери готуються піднімати ціни. Кажуть, що запаси іномарок, яких ввезли до вересня, закінчуються. Власне, що робити пересічному українцю в цій ситуації, який от збирав, збирав ці гроші, мав нагоду купити нове авто, нове авто. А от зараз цього зробити не може. С точки зрения э, здравого смысла и логики, я бы посоветовал оценить э, свои потребности. То есть, для чего вам необходим этот автомобиль. И если та сумма, на которую его цена увеличилась, э, ну, превышает то, что вам действительно необходимо, то на самом деле варианта два. Либо за эту сумму купить автомобиль, который дешевле, да, то есть, чем Сейчас тот, который вы хотели. Так? Да, но может быть с меньшим количеством опций и э, меньшей комплектации, либо купить автомобиль на рынке БУ автомобилей. На самом деле он не такой уж и плохой у нас. За последние 5-6 лет у нас на рынке БУ автомобилей порядка, а то и более полутора миллионов автомобилей в хорошем состоянии. То есть, это, если взять все продажи за 5 лет, мы можем получить такую цифру. Безусловно, в связи с тем, что новые автомобили плохо продаются, меньше людей выставляют на продажу эти автомобили, которые, в принципе, в хорошем состоянии обслуживались на официальных СТО. И там тоже можно выбрать, на самом деле. До речи, про рынок БУ. На что варто в первую чергу звертать увагу при ли автомобиля, который был в жидкости? Я абсолютно согласен с тем, что, э, в принципе, говорили в сюжете, да? то есть необходима консультация специалиста. И на самом деле это не так дорого. То есть автомобиль среднего класса, э, полный осмотр может стоить 300-400 гривен. Да? То есть, но это, как правило, платит тот, кто покупает. Э, на что следует обратить моменты? Это, безусловно, работа двигателя коробки передач, это ходовая, это покраска, то есть был автомобиль бит, битый или не был. И очень хорошо, если у него есть история, подтвержденная наличием сервисной книжки, и обслуживанием на официальном СТО, и э, ну, электрооборудование как отдельный, э, отдельный элемент, э, отдельная система автомобиля, которая легко проверяется с помощью современных систем на э, тех СТО, у которых есть соответствующее оборудование. Ну и на растущее коротко, чи рекомендуете вы сейчас украинцам купувати авто, чи варто почекать и і часов, и, чи, и чи часы настанут? Я Вопрос очень сложный, потому что, ну, наверное, ответить однозначно на него действительно нельзя. Если желание все-таки и необходимость у человека есть сделать это сейчас, то, конечно, наверное, надо это делать сейчас. Да? Если финансовые возможности не позволяют или неоткуда взять дополнительный финансовый ресурс, то, с точки зрения там, здравого смысла, ну, наверное, стоит подождать. Опять же, есть вариант, что, возможно... К Новому году, хотя дата осталось недовго, будуть какие-то акції і определенне зниження цен по некоторым моделям. Ну що ж, дякую вам за фахові відповіді. Дякую, що завітали в цю ранкову годину до нас. Спасибо і вам.